Початком нового навчального року триває шкільний ярмарок. Батьки поспішають одягнути свої чада у нову шкільну форму. Скільки коштуватиме одягти учня до школи та якою є шкільна мода 2015? Це можуть бути чисто класичні жакетики, видите? А дівчинка чорно-білачка. І такі же можуть бути комплекти на девочках, то тобто, і входит в этот комплект входит пиджачок, сюда входит юбочка, жилеточка и брючки. То есть это такой комплект, который очень удобен для девочки и который можно компоновать с разными предметами. Стоимость такого комплекта от 670 гривен. То есть все четыре предмета стоят 670-700 гривен на девочку младших классов. То есть тут рукавчик подворачивается, регулируется. И такой комплект девочка может носить 2 и 3 года. Ткань очень хорошая, это смешанная ткань, полиэстер и вискоза. Вискоза относится к натуральным тканям, поэтому ее допустимо носить. Вот. И у нас кто покупал, очень довольны такими изделиями. Они хорошо стираются, практически не мнутся. И поэтому и детки выглядят в черной форме, все равно праздничная нарядно за счет вот этой отделки клубочка. Для хлопчиков так уж клетенка? Э, да, это тоже, кстати, новшество в этом году, клеточка. Есть очень интересные изделия в клеточку на мальчиков. Вот такие костюмчики вы видите. Вот. Они тоже очень у нас пользуются спросом. Они очень нравятся нашим родителям. Есть такого силуэта, есть силуэт приталенный. Вот обратите внимание вот на этот костюмчик. Видите, тут идет двойная строчка приталенная. Очень интересная подкладка, как у взрослых. Видите, костюмов mm -hmm. тут сделаны карманчики для мобильного телефона, для какого-то портмоне. И брючки тут идут бедровочки. То есть не такие, как были раньше. Высокая посадка, классические. И к эти брючки тоже заужены. Вот эти костюмчики очень пользуются. На малышей, если есть такие размеры, то они еще сделаны на резиночке с регулировочкой. Это очень необходимо. И мамы просят это. И всегда приходят и спрашивают на малышей, чтобы обязательно брючки были с резиночкой. Одно из новшеств в этом году, еще такие костюмы, которые помимо классических, ну классики у нас тут очень много, мы можем вам показывать. Это тоже чистая классика. То есть это, такого плана блузки были модные во все века и во все времена, потому что когда мы одеваем жилетку, когда мы одеваем сарафанчик, все, что впереди, это очень украшает э, весь снаряд девочки и смотрится очень красиво. Могут быть блузки молочного цвета, они не так застирываются. Видите, вот этот вот э, красивая пелериночка, она очень тоже красиво смотрится под сарафанчик. Цена таких блузочек у нас э, где-то 180-190 гривен. Такой темный цвет, тоже серая клеточка. Тоже эти блузки у нас, видите, очень такой аккуратный маленький воротничок на стойке. И очень пользуются спросом у взрослых девочек. У нас есть такая форма, мы ее тоже производим. Она у нас есть на девочек, но мы ее считаем просто формой прошлых лет, потому что она берет свое начало еще с царских времен. Это не обязательно форма, как мы говорим, бывшего Советского Союза. Поэтому у нас есть платья с длинным рукавом, которые предназначены для каждодневной носки. И к ним идут вот такие белые фартушки, есть черные фартушки. То есть есть комплекты, в которых девочки могут ходить круглый год. И есть платья, которые предназначены на первый и последний звонок. Это на девочек уже выпускниц. Эти платья идут с коротким рукавом. Белые фартушек тоже есть такого плана и есть немножко другого. То есть абсолютно разного кроя, абсолютно разных фасонов. Вот я могу вам показать вот в таком. И ткань тут уже идет гораздо дешевле и проще. То есть для того, чтобы девочки не парились, Тут ткань легкая, она предназначена для того, чтобы ходить в ней в мае месяце, допустим, и в сентябре. Вот сюда входят, смотрите, брючки и жилетка. И то, что я вижу, 400 гривен. Стоит он 400, 400 гривен, гривен, да. да. Ну, в этом году считается очень модная клеточка, Поэтому в нашем ассортименте, помимо того, что школьная форма в основном черного цвета, почему? Потому что она пользуется больше популярностью, то мы ввели в свой ассортимент различные отделки.